Людей. Так. Ну, ще я хотіла у вас запитати так: повертаючись до задач місцевих рад, тобто до чогось конкретного а у галузі охорони здоров'я спорту, які у вас плани, погляди на вирішення проблем? Олександр. Я, якщо можна. З точки зрення розвиття фізичної культури і спорту і укріплення здоров'я средствами? физической культуры и спорта. Не секрет, что сегодня власть не всегда выполняет то, что в первую очередь считается, на мой взгляд, приоритетным для нее. Это здоровье сограждан. Я считаю, что в этом смысле есть причины, которые тормозят это. В первую очередь это, конечно же, несовершенность законодательства, но и отсутствие той региональной политики по развитию физической культуры и спорта. Я думаю, что тут нужно начинать и с детских садиков, и со школы. В первую очередь, если, это, если говорить о школе, о школе, то это обязательно, это урока физической культуры в школе. Это укрепление материальной базы общеобразовательных школ, школ, то есть поддержать материально, наверное, и учителей физкультуры, чтобы он эту задачу выполнял эффективно и работал на эту цель. Вот, ну и, конечно же, та областная программа по развитию физической культуры и спорта должна быть, естественно, усилена соответствующими ресурсами, то есть и людскими и финансовыми, и материальными. Кроме этого, я думаю, что нужно создать условия и для благоприятной, эффективной работы спортивных обществ. Сегодня у нас в Херсонской области работает четыре таких спортивных общества. Это «Динамо», «Спартак», «Колос» и «Украина», в структуре которых находятся коллективы физкультуры, спортивные школы, спортивные клубы. А это, я вам скажу, огромная такая армия трудящихся и членов их семей. Вообще-то по статистике в Херсонской области всеми видами физкультурно-оздоровительной работы сегодня занимается 127 тысяч человек. Это 11% от населения Херсонской области. И я не думаю, что этот процент очень высокий. А для того чтобы он, он был выше, нам нужно создавать условия для того, чтобы все слои населения могли получать эти услуги и как можно, естественно, бесплатно. То есть это мы говорим сейчас о равенстве. Что еще я хотел бы затронуть здесь, и раз уж мы от здоровья перешли к спорту, в частности к детско-юношескому спорту, то хочу сказать, что в Херсонской области... Сегодня функционирует 51 одна детская юношеская спортивная школа. Это где-то примерно 18 тысяч занимающихся. Это много. Да, это много, но я хочу сказать. Вам, Хочется больше. Да что это я думаю недостаточно. быть, требует покращивать умовы, так безусловно. Безусловно, нужно создавать такие условия, при которых эти спортивные школы могли работать эффективно в первую очередь. Что бы я хотел еще сказать, есть еще одна большая проблема, это спорт высших достижений. Не секрет, что сегодня из Херсонщины уезжают спортсмены, которые достигли высоких спортивных результатов. Вы это все прекрасно знаете. Уезжают по разным причинам, безусловно. Но основные это отсутствие современной тренировочной базы. Не всегда спортсмен, который достигает высоких результатов. Может использовать ту базу, которая ему нужна сегодня для подготовки. Вторая очень важная проблема это недостаточность финансирования подготовки и участия в соревнованиях. И третье, очень важная, по которой в основном уезжают, это бытовая неустроенность. Я считаю, что все эти вопросы надо решать в комплексе, безусловно. И по всей видимости, нам это придется решать вместе. И у вас есть определенные базы.